ДТП произошло на ИКАТ под Екатеринбургом. 44-летняя автоледи на Nissan X-Trail совершила столкновение с стоящим на обочине грузовиком ХАО. От удара кроссовер отбросило на легковой автомобиль Mercedes C200. 67-летняя пассажирка и 13-летний пассажир Nissan с ушибами и травмами головы были доставлены в больницу. Водители автомобилей оказались трезвы. По словам виновницы, в аварии виноват сильный ветер, который подтолкнул ее автомобиль на обочину, где стоял самосвал.